Приходом зими у мисливців району виникає ряд гострих проблем. Однією з них є відстріл тварин, які хворі на сказ. Це і собаки, і лисиці. Проблемним це питання є тому, що для відстрілу тварин мають бути виділені кошти для придбання патронів. А їх, як ви розумієте, немає. Нашим мисливцям допоміг тимчасово виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Олександр Вікторич Якимович, який забезпечував відділення мисливців і рибалок патронами для санітарного відстрілу тварин. хворых на сказ На аппаратном совещании подняли вопрос о том, что по линии ветеринарной медицины о том, что леса много, кормовая база хорошая, движения мало и назревает проблема по поводу распространения бешенства. Ну, был задан один вопрос, да, что в связи с тем, что тяжелая ситуация экономическая, отсутствие патронов, разобрались, да, да. Да, нашли пути решения этой проблемы. Я познакомился с Хоршуном Иваном Ивановичем, подняли Достаточно проблематичные вопросы по э, угодьям, по поддержанию разведения э, количества дичи. Опять же, что мы пришли к одному мнению, да, что допустим, да. приумножить это вопрос такой-то программы максимум. Но хотя бы, по крайней мере, надо попытаться сохранить для наших детей, внуков, ну и как минимум для себя, для того, чтобы этим пользоваться. Потому что без этого, к сожалению, никуда. С удовольствием пошел бы с вами, погулял бы особенно мне нравится завершение охоты это когда шурпа, я надеюсь, что она у вас будет ребята. я уже уже тоже рад. надеюсь да. на это кроме этого, еще возникает один вопрос что не только в Ведебском районе к сожалению, вы знаете, охотников очень много, потому что много оружия продается, много патронов но охотники настоящие, я смотрю, что собрались здесь которые любят это дело идут и санитарный отстрел, потому что к сожалению, сегодня есть ситуация когда ночью ведется браконьерская охота, портятся поля а зимой все поля изъезжены эта проблематика занимается постоянно. И теперь мы этим будем заниматься вместе, будем подключать органы внутренних дел для того, чтобы эту ситуацию убрать. Ну, так быть не должно. Конечно, да, конечно. Понимаешь, если еще. Вас... Ну, в принципе, что у нас сегодня вот мы собрались как раз отстрел делать хищника, лыса, бродячих собак. Вот. Спасибо, что помогли нам патронами. Ну, ну шо, это шо, только вот. первый шаг. Это маленький, что я колеса. Тем не менее, все равно шаг. От, і будемо стараться їх немножко саму ситуацію по бешенству, уменшити стрілом нашого так называемого красавця Лиса в ході спілкування керівника району з мисливцями була досягнута домовленість про спільну роботу по розвитку в районі мисливських та рибальських угідь.